Всем привет! Вы на канале Мелания ТВ. И сегодня ночь, после которой мы едем в Аврору. Мы завтра собираем вещи, я иду на танцы, и после этого едем в Аврору. Уже больше часа ночи, но мы не спим, а собираемся. Ждем завтрашнего дня. Итак, мы едем в Аврору. Я сходила на танцы, уже все. Мы едем в Аврору. Смотрите, здесь все белое. Я даже сказку сочинила. Сейчас я вам расскажу сказку. Называется «Белым-бело». Была волшебница цветов. Ну, краски. Белая, там черная, красная. Она раскрасила все. Зеленые елки, ели, сосны. Сделала зебрами березы. И осталась у нее только одна краска, белая. И она этой белой краски раскрасила все, что осталось. Ветви деревьев голые, которые без листьев, дорожки заметла. И елочкам нарисовала белый свет. С тех пор у нас снег белый. Смотрите, какая везде белая все. Видите, столько белая одна краска. И до сих пор она, наверное, красит везде. И окна, и машину. Ну ладно, давайте доедем до Авроры и посмотрим, как там будет белее или наоборот зеленее. Итак, всем привет! Мы пришли кушать. Софийка двумя мелками рисует на доске. Еще тут есть лего. Вот. Много кучек. И смотрите, какой домик красивый. Там окошечко. Не знаем, что там. Смотрите, здесь свет просвечивает. Софийка. Вау, Софийка! Молодец! Ой, здесь маленький такой узенький проход. И смотрите, какая большая комната. Смотрите, окно. Интересно, что там? Смотрите, игрушки. Давайте закроем, чтобы наше убежище никто не увидел. Ау! Софийка, молодец. Убежище нашла. Так, мы сейчас уже уходим. София, давай здесь играть. Ой, Софийка, аккуратно. Ты камеру уронила. Это окошечко. Вот такие всякие игрушечки. Смотрите, какие большие. И телевизор. Вот стенка. И такой маленький проход. Вот София за лего села. Вот мы уже уходим. Так, приходится залезать. Ну ладно. Пока, домик. Закрываем, и он как настоящий прям. Я даже думала, что он скрывается. Ладно. Привет. Ладно. Вот дерево. Ну и там вход. Вообще, я вам сейчас покажу, где. Там еще дверь была, вот она. Она выходит в детскую комнату. Я сейчас попробую ее открыть. Та-дам, ребят! Это просто прикол. Мне нужно показать реально. Ладно. Софийка. Здесь есть узкий проход и толстенький. Ну, вот такой домик. Ладно, мы сейчас пойдем уже. Встретимся в номере. Обзор номера.
сестра, семья, работа. Только что так хреновато на моей душе, ребята. Мама, папа, дядя, тетя, брат, сестра, семья, работа. Только что-то хреновато на моей душе, ребята. Мама, папа, На моей душе, на моей только душе. что-то хреновато на моей душе. Слезы капают на белый снег. Супер! Всем привет! Я первый раз на таком большом велике с такими большими колесами. Как ощущения? Отлично, но я сейчас упаду. Чисто зимний велик.
наше прекрасное путешествие в зимний лес. Смотрите, сейчас идет снег, и мы уезжаем. Ну что, всем пока-пока. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Пока-пока.